Nous vous souhaitons la bienvenue à notre institut pour une conférence qui, comme d'habitude, la condition de Macron à la présidence de la République peut sembler surprenue de s'interroger sur la fin de la mondialisation. Le nouveau pouvoir en France semble être en marche, très bien en marche pour donner un nouveau souffle au libéralisme économique et à la mondialisation politique, notamment au sein de l'Union européenne. Le bouleversement de l'an dernier, le Brexit et l'élection de Donald Trump semblent être devenus en souvenir lointain déjà. Mais on verra, on verra, on verra. Trump s'est retourné la veste sur un certain nombre de sujets de politique internationale et on se demande à quel point il va réellement mettre en place un nouveau protectionnisme promis pendant sa campagne électorale présidentielle. Le Royaume-Uni reste déterminé à quitter l'Union européenne, mais il ne reste pas moins déterminé à signer autant de traités de libre-échange que possible, surtout avec la même Union européenne. La vague populiste qui devait submerger les élites mondialistes semble se surprendre. La mondialisation politique et économique est en train de se mettre en place après les deux événements majeurs de l'an dernier. Et pour évoquer ces problématiques, nous sommes très honorés que deux intervenants de premier rang aient accepté notre invitation ce soir. Nous sommes honorés par la présence du professeur Pavelichi, problème économiste, professeur de l'Université russe de l'économie, directeur du Centre des études ibériques à l'Institut de l'Amérique latine et l'Académie des sciences de Russie, auteur de très nombreux ouvrages, y compris le livre La fête de Trump ou la fin de mondialisation. Nous avons. Oui, il vient d'apparaître à Moscou. Et nous sommes aussi honorés par la présence de M. Charles Garbe, économiste financier et président de l'Institut des libertés, et fondateur et président de GARCAL, une société d'investissement et de recherche financière. Libéral et souverainiste, en même temps, il est l'auteur de nombreux ouvrages. En 2001, dans Des lions menés par des anges, édition de Robert Laffont, il a dénoncé l'euro et ses dysfonctionnements. Et son dernier livre, publié en 2016, aux éditions Jean-Cyril Lefroy, s'intitule Sire, surtout ne faites pas ici. Il est passant de ses meilleures chroniques pour l'Institut de liberté. Je vous recommande à tout le monde de lire l'article dernier, je pense, hier, oui, dans le site, les impressions de tous qui partent. Qui se passe en Amérique, dans les consciences publiques, les études des élites, l'état profond, etc. C'est très, très intéressant. J'ai lu, je ne pouvais pas terminer. Il était déjà 4h. Mesdames et messieurs, je donne la parole au professeur. Уважаемые Наталья Алексеевна, Джон Локленд, Екатерина Алексеевна, дамы и господа коллеги, благодарю за предоставленную возможность принять участие в коллегиуме на столь значимую остро актуальную тему. Я хочу выразить особое удовлетворение тем фактом, что мы обсуждаем проблему глобализации вместе с Шарлем Гарром. Он как-то заметил, что не стыдно потерпеть неудачу там, где уже оплошали Монтескье, Бенджамин Констант, Раймон Аран и многие другие.
И вообще, главное в жизни не победа, а участие. Вот и я рассматриваю свое участие в этом коллегиуме как успех и не боюсь потерпеть неудачу. Но вернемся к нашему глобальному параду. Многие ожидали, что глобализация сгладит международные и внутристрановые различия, уменьшит существующие в мире глубокие контрасты и противоречия. Политики и эксперты видели новые явления и тенденции, но далеко не всегда делали правильные выводы. Как гласит французская поговорка, видеть легко, предвидеть сложно. Например, больше 10 лет назад известный американский журналист, обозреватель газеты «Нью-Йорк Таймс» Томас Фридман опубликовал книгу под названием «Плоский мир. Краткая история 21 века», которая привлекла широкое внимание и неоднократно переиздавалась. Одно из ключевых утверждений книги состояло в том, что современная глобализация выравнивает всемирное игровое поле, делает круглый мир более плоским и создает благоприятные условия для равноправного международного сотрудничества. Сегодня утверждения Фридмана все больше противоречат окружающей нас экономической и социально-политической реальности и звучат почти как насмешка. Мир не стал плоским, о равноправном сотрудничестве благополучно забыли. В частности, отбросили идею создания Большой Европы от Лиссабона до Владивостока. Почти повсюду наблюдается рост нестабильности. Распространяется взаимное недоверие. Возникают все новые риски и угрозы. Назовем лишь самые главные вызовы, перед которыми стоит международное сообщество. Европейский Союз встречает 60-летие римских договоров с тяжелым грузом финансово-экономических проблем и началом переговоров по Brexit, которые обещают быть непростыми. По существу, на европейском пространстве дан старт процессу дезинтеграции. На этом фоне меняются политические ландшафты. Те партии, которые еще вчера считались маргинальными или вовсе не существовали, как, например, испанская Подемос, сегодня борются за власть. Потерпела поражение политика мультикультурализма. Страны континента стали мишенью непрекращающихся кровавых террористических атак. Избрав на пост президента Дональда Трампа, граждане США выразили свое несогласие с той внутренней и внешней политикой, которая проводилась Вашингтоном в последние годы. Многие миллионы американцев недовольны своим экономическим положением. Но каким будет новый правительственный курс? Мы видим резкий поворот, прежде всего, в сфере внешних экономических связей. Трамп перечеркнул титанические усилия по формированию интеграционных мегаблоков в Тихоокеанском регионе и в Атлантике. Требует пересмотра условий сотрудничества с Мексикой и Канадой. Не устает критиковать торговую политику с Италией и европейских государств во главе с Германией. Вашингтон явно пытается укрепить позиции американских корпораций в ущерб интересам европейского бизнеса. Как иначе можно расценивать недавнюю угрозу Сената США наказывать европейские компании, сотрудничающие с Россией в ключевой энергетической области? Угроза распространения протекционизма нависла над всем миром, а это прямой путь к сворачиванию международных торговых связей. Утратила
и до настоящего времени не может восстановить экономическую динамику Японии. Ее доля в региональной и мировой экономике и торговле продолжает ощутимо снижаться. В частности, японские компании в период 2011-2016 годов уменьшили экспорт товаров на 22%, с 823 до 645 миллиардов долларов. Пример Японии говорит о том, что даже бесспорный успех в освоении высоких технологий не гарантирует динамичного роста. Упали темпы развития китайской экономики, которая в течение 3 десятилетий была драйвером глобального роста. В Китае не устранены основные структурные диспропорции. Увеличивается количество избыточных производственных мощностей. Увеличивается количество нерентабельных предприятий. В стране медленно растет внутреннее потребление, но быстро нарастает объем невозвратных долгов. Фондовые рынки подвержены сильным колебаниям, периодически наблюдается бегство капитала. Конечно, проблемы пока не носят критического характера, но они существуют и должны быть преодолены в обозримом будущем. Поэтому Китай нуждается в реформах. Многие специалисты считают, что структурные реформы необходимы в России. Прежняя экономическая модель, основой которого был экспорт углеводородов, себя исчерпала. Это, как говорится, медицинский факт. Но что должно прийти на смену устаревшей модели? Сейчас идет выработка современной стратегии развития, которая призвана задать российской экономике новый вектор роста. На мой взгляд, Россия готова к переходу на инновационную ступень развития, что поможет в полной мере реализовать ее огромный потенциал. Проблема в том, что в политических и экспертных кругах нет единого мнения относительно ключевых моментов и магистральных направлений будущего экономического курса. Дискуссии продолжаются, и президенту предстоит принять непростое решение. Значительные экономические затруднения переживают страны Латинской Америки. Это единственный регион развивающегося мира, темпы роста которого ниже среднемировых показателей. Почему так произошло? Очевидно, что в данном случае мы имеем дело с целым рядом внутренних и внешних факторов, чье совпадение во времени дало негативный синергетический эффект. Поступательному экономическому развитию стран Ближнего Востока и Северной Африки мешают постоянные вооруженные конфликты и внутриполитическая нестабильность. Наименее развитым регионом мира остается Африка южнее Сахары. За исключением некоторых государств не удается достичь устойчивого роста, осуществить модернизацию, добиться технологического прорыва. Как видим, подавляющее большинство государств демонстрирует сравнительно невысокие темпы экономического роста и сталкиваются с острыми структурными проблемами. Тревожные финансово-экономические и социально-политические новости, поступающие из разных стран и регионов, складываются в общую картину текущей нестабильности и неуверенности в завтрашнем дне. Создается впечатление, что в ближайшие 2-3 года глобальную экономику ждет очередной кризис. Это не может быть случайностью. Логично предположить, что наблюдаемые общемировые дисбалансы и трудности вследствие того варианта неолиберальной глобализации, принципы которого были выдвинуты Рейганом и Тэтчер,
и сформулированы в Вашингтонском консенсусе. Главный парадокс этой глобализации состоит в том, что ее последствия вызывают практически повсеместное недовольство. В самом деле, США, например, недовольны тем, что глобализация обернулась деиндустриализацией американской экономики и огромным дефицитом торгового баланса. Европу раздражает и даже пугает резкое усиление конкуренции со стороны Китая и других азиатских государств. Одно за другим раздаются требования ограничить торговую и экономическую экспансию Пекина. Одновременно нестабильность мировых рынков сырьевых товаров больно задевает интересы экспортеров, включая Россию, страны Ближнего Востока, Латинской Америки и Африки. Характерен пример стран-экспортеров нефти. Цена на черное золото с января 2014 года по январь 2016 года обрушилась в 4 раза. Со 112 до 27 долларов за баррель. И до настоящего времени не превышает 50 долларов. Попытка экспортеров путем снижения добычи добиться существенного увеличения котировок пока не приносит желаемого результата. Хотя без совместных действий положение могло бы быть еще хуже. Глубокое беспокойство вызывает политические тренды. Процесс глобализации, придавший невиданную силу транснациональным корпорациям, на переломе столетий прошел паровым катком по существующим демократическим институтам. Демократия западного образца просто не поспевала за стремительными глобальными экономическими переменами и вступила в полосу системного кризиса. В этом, на мой взгляд, одна из причин неудачи с попытками распространить институты западной демократии в глобальном масштабе. Одна из причин, но не единственная. Многие научные исследования последних лет, назову лишь самую известную книгу по мапе ЕГЭ «Капитал в 21 веке». Эти исследования показали причины и последствия существующего неравенства дохода. Вопреки надеждам, глобализация во многих случаях не сократила, а увеличила различия между богатыми и бедными. Более того, отчетливо проявилась тенденция к падению реальных доходов в значительной части среднего класса. Противоречивые процессы в последние годы развиваются и в деловой среде, в международном бизнес-сообществе. Во-первых, на мировой корпоративной карте произошли изменения в соотношении сил. Укрепили свои позиции предприятия развивающихся стран, прежде всего Китая, потеснившие западные корпорации. Одновременно на первый план вышли высокотехнологичные компании Apple, Alphabet, Microsoft, которые по размерам капитализации далеко обогнали прежних лидеров энергетические и автомобильные корпорации. Во-вторых, случилось то, чего не ожидал ни один эксперт. В целом ряде стран национальные предприятия, включая средние, стали отвоевывать позиции на местных рынках у филиалов транснациональных компаний. Прибыли международного бизнеса стали падать. Что может быть ужаснее? Таким образом, глобализация не оправдала многих надежд. В ряде случаев принесла не те результаты, которых от нее ожидали.
В известном смысле мы имеем дело с так называемым эффектом Помни. Напомню, что в XIX веке в колониальной Индии чрезвычайно размножились эти опасные змеи. Британские власти стали платить деньги за убитых Помни. Но змей меньше не стало. Оказалось, что предприимчивые индусы вместо того, чтобы средством для жизни охотиться на змей, начали их выращивать в домашних условиях, убивать и сдавать властям, делая свой маленький бизнес. И в случае с глобализацией реальность во многом перечеркнула изначальные планы авторов неолиберального варианта этого процесса. Глобализация вышла из-под контроля Запада, приобрела собственную логику и привела к неожиданным результатам. В данном контексте, на мой взгляд, следует воспринимать и политику Трампа. Провозгласив курс на протекционизм, нынешний хозяин Белого дома нацелился на ревизию международной стратегии Соединенных Штатов и перезагрузку глобализации со всеми вытекающими из этого неоднозначными последствиями. По сути, запущен механизм изменения формата мировой экономики и торговли. Неизбежный процесс глубоких трансформаций, судя по всему, будет тяжелым и даже болезненным для немалого количества стран. Хотя, перефразируя Льва Толстого, каждая страна будет несчастной по-своему. Анализируя сложившуюся международную ситуацию, британский экономический историк Харальд Джеймс, автор книги «Конец глобализации. Уроки Великой депрессии», пришел к выводу, что мир стоит в точке перегиба. Человечество переживает опасные времена, а будущее остается неясным. После кризиса 2008-2009 годов глобализация, подчеркнул ученый, приобрела горькое послевкусие. Свидетельством чему стали снижение жизненного уровня, рост безработицы, массовая миграция, распространение протекционизма, национализма и антиглобалистских настроений. Плоский мир не состоялся. Окружающая нас действительность продолжает быть круглой, и все сложнее удержаться на ее поверхности. Теперь у большинства государств не осталось хороших и легких решений. Глобальная экономика попала в стратегический цугцванг. Шаг вперед в любом направлении чреват малоприятными сюрпризами. Но переломить возникший негативный тренд необходимо. Хотя бы для того, чтобы не допустить дальнейшего топтания на месте и снижения жизненного уровня большинства населения. Императивным образом вступает в силу принцип «Черной королевы» из известной книги «Алиса в Зазеркалье». Приходится бежать со всех ног, чтобы только остаться на том же месте. Если же хочешь попасть в другое место, тогда нужно бежать по меньшей мере вдвое быстрее. Похоже, что многим из нас придется бежать вдвое быстрее. Спасибо за внимание.